кто-то кричал: «Нынче Пашка пашет!» И мы бежали к дымящейся башне с ребячьим восторгом, глядели оттуда. А он у края пропасти, словно трактор свой, разворачивал круто. Казалось, машину потянет к обрыву, девчонки глаза закрывали пугливо. А после кричали: «Эх, бесшабашный!» Лукаво им подмигивал Пашка и улыбался во всю белозубую, и голос летел его за версту. «Полюби меня, Маруся, полюби за красоту!» В 10 лет красота непонятная, чем-то будущим заволнует. Выходил он высокий, ладный, под улыбку свою озорную. Брови ломаны, кверху рвутся, да над струнами пальцы вьются, по ладам бегут в высоту. Полюби меня, Маруся, полюби за красоту. Небо грозное, фронтовые дальние выстрелы. В эшелон под стук колесный уезжать далеко трактористу и вернуться зимой домой. Вместо ног 2 обрубка квадрата. И лицо все ожогами смято. Где ж девалась твоя высота? Где ж девалась твоя красота? И когда он пил до угару, то кричал: «Для чего мне жить?» И загрив, как за глотку гитару, словно хочет ее задушить. И по снегу бросал ее круче на телогрейку, рванув с плеча. И катался по снегу жгучему, уткнувшись в сугроб, кричал: «Тяжесть века, горе века, на земле плачет пол человека, и не струны, а стоны вьются, и слова с тоской в пустоту. Полюби меня, Маруся, полюби за красоту». Нет, нет, его не оплакивали, а всем селом поднимали. Протезы желты, как факелы, яростно полыхали. И от него не водкой, а новою кожей пахло. И шел он тяжелой походкой, волнуясь полем непаханым, и под ногами тяжелыми рычал побежденный мотор. И сотни глаз нараспашку глядели на нового Пашку. И сам в себе открывал он и силу, и высоту. Полюби его, Маруся, полюби за красоту.